если... нет, не сетевую. Напрямую работать. Ой! Блядь. Стой, подожди. Да сейчас, чуть назад. Na Marse sa objavilo biele svetlo. V momente v strede cesty nabúra do Škodovky a on sám sa rúti do priekopy. Všimli ste si dvoch chodcov? Jedna žena utekala naprieč cestou, druhý muž padá na zem. Vyzerá to tak, že ho zachytila nádrž kamiónu. Wow, that guy kicked me in the head! I think I got that on film! Ух ты, бля! Своих приколов тоже по трассе раньше. Ёбан. Что, сломался? Что, совсем? О, ёб твою мать! Не заводится? Что он делал? Регистратор работает? Что-то не понял так. Что, как? Ох, нихуя себе! Нихуя себе! Ёбаный в рот! Ох, блядь! Пиздец, придурок, блядь. Ой, конь, блядь. Видеорегистратор записал, кстати. Ой? Ох, дебил, блядь. Ебать, обезьяна! Thank you.